671 буква, 6666 аятов, 14 сура. Из них 500 можно делать, 800 нельзя делать. Там все разъяснено. Поэтому нас испытывают. То, что нельзя тоже поставил, можно тоже поставил, нам тоже ум тоже дал, иман тоже дал. У кого хороший иман, он будет различать плохой, хороший. А у кого плохой, слабый иман, он не будет. Ему можно, меня тоже пройдет, наверное, вот так будет. Нет, братья. Нас Аллах испытывает. Это дуня испытание. Каждому дал ум. Это ум надо уметь пользоваться. Поэтому нам дал такой, по-русски кажется, ихтияр, чтобы выбор. Да, у нас уже самим надо это делать, выбирать. Мы же видим, ни один, не буду сказать одни, христиане, эти евреи, эти неверующие, они же наши праздники ни один не делают. Даже не поздравляют, даже не участвуют. А мы должны, что ли, их неправильные пойти туда и участвовать, и там присутствовать. Нельзя, братья. Вот, извините, конечно, без труда рай тоже нету. Без труда Аллах нам рай тоже не даст. Если мы будем нас слушать, конечно, нам трудно будет рай этот получить. Поэтому надо постараться своим исламским дорогой, исламским путем идти, что сказал Аллах нам можно делать, что сказал нельзя делать. Поэтому мы должны не смотреть на их плохие дела. Нам надо своим показать, вот в Тамбове сами грамотные институты окончившие люди приходят, неделю 1-2 бывает, приходят, каждую неделю ислам принимает. За что они принимают? Они же видят, что мусульмане правильные. Я в 2008 году в Москве поехал заработать, богатым стал. 3 месяца работал, там еле-еле у других деньги занял, вернулся домой. Не в том смысле, там все обман. Тебе как работаешь, копейки тоже не дают, там не получилось, там это не слышно. Вот так. Там я один день иду, пятничный намаз в соборной мечети, проспектом Мира. И там между мусульманским и христианским этими мечетами 500-600 метров, там самый большой их, это наш тоже. Оттуда выходит один вот такой вороной, как у меня даже длиннее был у него, моложе меня тоже он был, их этот поп, что ли, как называется, так. И отец, можно, говорит тебе? Да, всегда можно. Около этого метро. Постояли, здравствуйте, говорю, да? Здравствуйте, сказал, алейкум, сказал. Он подходит, я знаю, говорит, что магометанская вера последний, правильный, хороший, чистый. Но наши отцы, деды шли, говорит, этим дорогой, мы тоже идем, говорит. Правильно, сам признал. Как понять, ты же оттуда выходишь? Ради жить, чтобы туда пошел. А в душе, говорит, иман у меня, намазы тоже есть, молиться, Кур'ан тоже есть, говорит, одну комнату тоже есть, говорит, дома. И Аллаху тоже верю, говорит. Один день там, когда отдыхали, сидел, 2 девчонки пришли, вдвоем сели рядом, где это, скамейка, где отдыхающие это место. Молодые девчонки. Я удивился. Что надо говорить? Они, отец, можно, говорит, спросить один? Что надо, спросите? Мы хотим, говорит, ислам принять, как нам поступить? Я им объяснил, как я умею, немножко потом сказал, вот вы идите просмотреть Мира, соборный мечеть, там киоски есть, вот там дворе. Там вы найдете по-русски написано, как принять ислам, что делать, все делать. Так радовались и пошли они туда. Машаллах, машаллах. Другой подходит, пьяный, дуплый. На меня подходит, на колени стоит, отец, меня, говорит, грех отпускай. Было спокойно. Я говорю, ты что, брат? Я не отпускаю, грех отпускай, это не Аллах отпускай. Я не грех не имею права отпускать. Было спокойно. Вот такие вещи, братья. Не в том смысле. Он подумал, что ты поп. Посмотрите. Вот я пример еще привожу. В Беларуси это случай был.
Николай его зовут, профессор, ученый человек. В 96 году приехал в Дагестан, его через телевидение показывали. Никматулла Ажи, Имат уже поминал, у него сын вместе в армии был один узбек, мусульманин. Он на его дело посмотрел, и он вспомнил, когда уже дома был, это в Беларуси, Минске. Он подумал, пойду я в гости ему. Наверное, адрес остался, когда служили. И поехал он за муфти Узбекистана, этот человек. И познакомился, но он ислам уже принял, и здесь вступал когда телевидение. Я ему спрашиваю, ты предатель, говорит ему, там русский женщина. Вопрос прямой был, это передача. Как, говорит, ты бросил Иса алейхиссалам, перешел Мухаммад алейхиссалам? Нет, говорит. Иса алейхиссалам меня лично не себе. Вот Инжил, их книга написана, говорит. После меня придет Ахмад, идите за ним. Вот за это я иду, говорит, за ним. Я наоборот, я то, что Иса алейхиссалам мне сказал, я делаю. Вы наоборот сами, говорит, заблудились, говорит. Вот такое объяснение давал. 4 Kur'an поставил там. Kur'an, Забур, Таврат, Инжил. Поставил 4 и говорит, я между ними, когда сортировал, 50 тысяч искажений нашел, говорит, от Kur'ana, этих книг, которые они написали. Вот так, братья, не надо за этот один ночь, за один день разозлить Аллаха нам. Нам надо шукр делать большой, потому что из 8 миллиардов людей, около 2 миллиардов людей ислам считает. Но среди них, мусульманами, среди них тоже нет же, которые молятся, мечеть пятый идет, мало же. Поэтому нам надо очень шукр делать Аллаху за то, что мы мусульмане. Аллахе, братья, вам очень большой будущий, ахраты будет дженнет. Это дженнет, если увидели, мы вот больше ничего не делали. Вот так сюда сидели. Свою жизнь, все. Вот так сидели. Мы не видели, что рай что такое. Мы не видели, что такое ад. Когда алейхиссалам, наш отец, ему кушать готовит. Огонь же надо. И Джабраил алейхиссалам, Аллах говорит, иди, дай ему эту саата, возьми кусок эту огня, отдай ему. Он хотел какой-то размер, я не помню там, небольшой. Потом Ризван говорит, нет, если его ты понесешь в дунья пылем станет. Чуть помнишь, вот эта игла, дыркозель, который, вот эту 70 дженнет, это вода, это чайван, ничего еще. Потом принес, как там называется, самый большой в дуне. На него поставил, Адам алейхиссалам там был. Он это зажег, там деревья, и пробился через 7 слой земли, пошел на свое место. Если такой кусок так делает, если от попадем, как нам будет? Подумайте. Нам же Аллах ум дал. Дал же нам, акыл дал. Различить плохой, хороший. И дал права. Хотим, идем хороший, хотим, идем плохой. Зачем плохой пойти? Что от этого? Кто пьет, кто курит? Извините, когда куришь, это нафс иблиса, моча. По телевизору один показывали, когда вот это сигары готовят, 7 суток оставили, особенно моча, 7 суток кидают туда эти листья. Вот эти, которые делают. Еще просто. И внутри этим грязом, когда мы стоим перед Аллахом, Аллах что ли? Нам что ли? Аллах нуждается. Мы же Аллаху нуждаемся. Вот каким-то хакиму идем мы. Как готовимся, как одеваемся, как и ту, все это глазим, одежду, все идем, стоим как будто мы. А когда перед своим Создателем Аллахом стоим, как должны мы стоять? Как должны мы быть? Аллах все видит Аллах. Каждое дыхание, которое мы берем, все видит Аллах. О чем мы должны бояться кого-то? Аллах не хвалит, где только я не был, братья. Никто мне плохой не делал.
Потому что я тоже не думаю о плохом. Не себя хвалю. Просто, когда ты сам себя держишь хорошо, Аллах тебя всегда защитит и не даст тебе плохой дело. А когда сам показываешь, когда не видит, Аллах все видит. У одного устаза муриды, это алима, муталлими, он от среднего одного очень любил. Они это его как гулей было, завидовали этого. Что больше всех любит, говорит. Потом один день муаллим говорит, завтра, где Аллах не видит, это куры, залежите принести сваренный. Все принеси, он не принес. Потом, я все принеси, ты почему не принес? Я не нашел места, где Аллах не видит. Это же, Аллах не видит, место нет. Аллах все видит, все видит. Аллах знает, который мы не чувствуем в своем теле, Аллах знает. Как мы можем спрятаться, чего-то скрывать? Нет, братья. Вот кто, Мухаммад Мухтараби, вы знали, наверное, какой был один Али Паралский. Он говорил, самый Аллаха уважаемый человек, который для людей полезный человек. Чем каким-нибудь насятом или что-нибудь поможет. У человека самый, чем ибадат, ният должен быть хороший. Сердце. У человека два тела есть. Иман из сердца, нафс из тела. Если у кого тело победил, он идет. А у кого иман победил, он идет, как Аллах сказал. Ничего не надо бояться. Аллах ничего никто не сделает. Мне 65 лет, 30, 40 лет, наверное, я везде бываю, вот хожу. Никто ничего не делает. Когда-то невозможно говорить, фотографии. В жизни никто не сказал мне, у тебя борода, паспорт не дали. Не в том смысле я себе. Отсюда надо Аллаха бояться. Она не на глаз. Аллахом надо уметь бояться, братья. Надо Аллаха, вот, Новый год. Это же не Новый год. Просто Иса алейхиссалама этот число такое, 218 год. Иса алейхиссалам. А Иса алейхиссалам, что он, Аллаха не видел, что ли? Он же не сказал, делайте эти праздники. Ничего не сказал. Это сами люди придумали, как мама условно говорил, себе безбожники. Безбожники. Нельзя, братья. Аллахи, никого не надо бояться. Аллаха надо бояться. Аллах все видит, Аллах все знает, Аллах нам дал право здесь, как хотим жить. Аллах считает, если вот этот комара, крылья, столько я, если меня любил бы, который меня не знаешь, ему риск не был. Нет, да то для меня этот дунья такой вещь, как будто ничего нет. А такой маленький. Нельзя, братья, надо мужчина быть, везде мужчина. Азан тоже, я вот в Москве был случай, когда поехали туда, в вагонах жили там, где работали, вышел утром и начал азан кричать. Потом час не прошел, начальник этого Красногвардейского района, полковник один, двумя УАЗиком приезжает, кто говорит, людей рано утром здесь беспокоит. Аллах был случай. Я говорю, как беспокоит? Я говорю, никого не беспокоили вроде. Просто свой мусульманский, исламский, это азан, намаз кричали и все, никому не мешали. Как говорят, там жалуются. Ну, вчера ночью почему они не жаловались, когда весь этот городок шумел, гумел друг друга, чуть не разрывали, говорю, пьяными этими, говорю. Это не видите, то, что я свой веру делаю, это видите. Потом он пришел, я говорю, просто намаз кричал, говорю, так, хорошо, как умел, объяснил, вот так честно ждал, извините, говорю, что держал, и пошел. Ничего не сделал. Кто мне может мешать? Аллах, я в тюрьме работал эмпирийский. Там мой мастер, сменный русский человек, Михаил. Я одно время был, вот намаз, когда время, чуть-чуть попозже сделай, думал, он же на сменном месте был. Он приходит, мне говорит, Абулхан, иди свой намаз делать время, я посмотрю, стану. 32 операция станок, который бурил.
Ушел, меня отправлял мальца. Ход русский, ход кто был. Потому что кто честно Аллаху служит, ему никто ничего не будет. И залог дать не будет. Мама, когда спросили, у тебя что, телохранитель нет? Мой самый большой телохранитель, говорит, мой ажал. Это никто не возникает. Один Аллах говорит, это дает. Да. Если ты правильный, если ты честный, если ты справедливый, зачем кто тебе нужен? Никогда не видели у него сзади, кто-нибудь охранял, кто-нибудь за ним шел, кто-нибудь его защищал. Аллах не защищает. Аллах в Коране тоже сказал. Кто если правильно идет, я его защиту. У него никто не... Если царапину не сделает. Если он правильный, везде. Где видит правильно, где не видит, холма сделать, конечно, не защитит. Я стал. Баракаллах, время тоже дорого. Каждое дыхание надо брать. Вот лидерный работал. Кто не может сказать, ла иляха илля внутри. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля. Пророк сказал, Аллах сказал, кто один раз салават сделает, я 10 раз сделаю. Мои ангелы по 10 раз сделают. А их число, только Аллах один знает, сколько их. И все эти его полезные нам будет. Аллах сам тоже делает салават. Нам почему нельзя? Внутри сказал, Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля. Аллахумма салли аля Сайидина Мухаммад ва аля али Сайидина Мухаммад. Что нельзя? Можно. Мы же хотим в раю хорошие места. Здесь тоже хотим эти дома хорошие. Везде. Там тоже будет кто сколько трудится. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب